Окей. Это какой вода? Это водохранилище Токтогул. Какой? Токтогул водохранилище. Токтогул вода. Ой, окей, спасибо, окей. Окей, ты сами хорошо киргизы. Альхамдулилля. Молодец, молодец. Тут надо Окей. как его, металлоискатель надо, пык, ходить надо. Тут много чего Да. есть. Не, когда вода много, да? Да. Потом там будешь, да? Конечно, вон там Вот будет это вода. там будешь. Да. Сейчас вода мало. Да, да, Это да. почему, окей? Потому что весна. А? Зимой вода уходит же. Не. А потом Не, я сказал, это почему вода сейчас мало? это ГЭС. Всегда, каждый год уходит, приходит. Каждый год. Это какое место здесь много воды есть? Ну. Когда снег будет? Летом. Летом? Летом, в августе. В августе вон там вода будет. Вон Не, вода. жарко вода, это здесь мало ли много? Жарко? Нет, Когда там- жарко есть? Нет, это потому что там же этот есть. А? ГЭС есть. ГЭС закрывают, А? вода заполняется. А. Зимой свет много надо, воду открывают. Там ГЭС есть? ГЭС Там есть. закрыт? Вон там закрыт, да. О, это какой большой ГЭС? или Большой ГЭС, это в Средней Азии самый большой ГЭС, Токтогульский. О, не, когда там дверь закрыт, что? Ну, зимой, когда много, все люди... Не, я понял, ты сказал, там ГЭС, да? Да. Когда ГЭС закрыт, потом вода приедет, да? Да, Не, заполняется. я сказал, там какой это закрыт, дверь закрыт или что? Ну, там эти же есть. Сейчас могу вам хорошо, потом в интернете хорошо. показать. Хорошо, Рахмат.